Кто бы что ни говорил, самое лучшее средство от кашля вот такая вот штука, такие таблетки на печень, они не давят. Продукт природного происхождения, таблетки, экстракт алтея. Вот, это самое лучшее. 6 или 5 таких таблеток, и вы заметите заметное, извините за тавтологию, улучшение, а может быть даже и покончите с кашлем. Рекомендую, сам пользуюсь. Называется Мукалтин. Спасибо за просмотр. Если понравилось видео, жмите палец вверх и подписывайтесь на канал. Не болейте.